Так, завершающая плитка на умывальнике. Так, и плитка на печке с уголочком. Ну, в принципе, все здесь. А осталось мне возле камина плитку положить. Дожди каждый день мешают работать. Ага, ну и там ниша. Там тротуарной плиткой положу. А сюда уже с отходов. Я работаю там в тамбуре. Останется плитка, туда пойдет. Ну вот, в принципе, все. Высота камина, трубы сделана. Устал я с этой работой. Много работы. Конечно, не думал, что столько времени займет. Ну, все, приятно закончить.